Феликс Еворский родился 3 марта 1932 года в городе Новокузнецке Западно-Сибирского края, ныне Кемеровская область. Окончил ВГИК 1954, мастерская НАР, арт, СССР, В. Ванина и НАР, арт, СССР, В. Белокурова. В 1954 году по окончанию института был принят в театр-студию киноактера. В кино с 1953 года. Дебют в кино. Роль Савва Братушкин в фильме «Честь товарища». Мастер дублирования и закадрового озвучивания. Голосом Иорского говорили такие знаменитые актеры, как Марчелло Мастроянини, Шон Коннери, Тони Кертис, Жан Рашфор, Кристофер Пламмер, Ричард Джонсон, Амар Шариф, Роберт Шоу, Питер Атул. Скончался актер 13 декабря 1983 года в Москве. Похоронен на Введенском, немецком, кладбище.